На сцену Государственного театра оперы и балета возвращается «Снегурочка». Оперу Николая Римского-Корсакова зрители увидят 13 и 20 февраля. В спектакле участвуют два состава исполнителей. Режиссер постановки Борис Лагода, дирижер Василий Юркевич из Санкт-Петербурга. На генеральной репетиции побывала Анастасия Тюрнина. Премьеру публика увидела в 2013 году на 23-м фестивале Сыктывкар-Сатулыс. И вот «Снегурочка» вернулась на сцену театра оперы и балета. Такая же сказочная и мифическая. Яркая и объемная сценография Юрия Самодурова сразу же окунает в сказку. На сцене вся природа в ожидании весны. Эта роль досталась Валерии Яремчук. Весна, она и так красиво, прародительница всего живого. А тут одеваешь этот костюм, такой красивый, весь в цветах. Сразу вдохновение появляется, хочется творить. Действие оперы в доисторические времена в стране Берендеев. В первом составе Снегурочку играет Анастасия Марараш. Долгожданная роль оказалась не из простых. Исполнять давно знакомую музыку сложно. Солистка признается, голос как натянутая струна. Ибо она держит эмоции зрителя от начала до конца постановки. А Снегурочка певице близка, несмотря на профессию, схожи в закрытости. Снегурочка, она в какой-то степени даже пустая, которая только под конец оперы окрашивается вот эти вот человеческие чувства, любви. И до этого, конечно, ей хочется познать вот этого незнакомого чувства, но она еще не знает как. Поэтому немножечко она ограничена в своих чувствах и эмоциях. Дирижер из Санкт-Петербурга Василий Юркевич в коме впервые. К его приезду многое к опере было уже готово. Но самыми жаркими оказались последние 2 недели. Мне было с ними легко и достаточно приятно работать. Вот. И вообще у меня очень хорошее впечатление от коллектива театра сложилось. Они были очень внимательными и хорошо реагировали на какие-то мои пожелания. И вообще я не успел познакомиться с какими-то другими творческими коллективами города в силу того, что у меня не было достаточного количества времени. Но то, что здесь, в Сыктывкаре, где население чуть больше 200 тысяч человек, есть свой собственный оперный театр, да, театр оперы и балета, это, конечно, замечательно, это приятно радует. И не каждый регион России с похожими условиями может похвастаться тем же. Философия оперы строится на противопоставлении. Снегурочка – это тающая любовь, а Мизгирь – эгоист. Римский-Корсаков вложил весь свой талант в эту музыку, говорят участники постановочной группы. Сейчас получается, что фактически 80% и одного, и второго состава – это новые исполнители. То есть вновь пришедшие ребята, которые приехали в театр за последние годы. Поэтому решено было спектакль восстановить, поскольку спектакль яркий, спектакль красивый. Одна из лучших русских опер вообще. Вот, красивые мелодии, красивые костюмы, сценография. И ребята молодцы, с огромным желанием, с огромным удовольствием рванулись в эту работу. Борис Лагода надеется, Снегурочку ждет долгая жизнь в репертуаре театра. А согреть сердца этой весенней сказкой сыктывкарцы смогут 13 и 20 февраля. Анастасия Тюрнина, Роман Боровиков, телеканал Юрган.